У меня просто есть такие клиенты, которые ожидали, что машины из Южной Кореи станут дешевле, но они стали в 2 раза дороже. Поэтому, собственно, я здесь для того, чтобы найти вам хорошую китайскую BMW, либо хорошую китайскую Audi, либо Mercedes. В общем, то, что вы не успели купить. Все контакты в шапке профиля.